Double Play. С вами Полина Васичева, и это подкаст Double Play, в котором я рассказываю о роли саундтреков в видеоиграх. И сегодня мы разберемся с темой главного меню нашумевшей игры Poppy Playtime. В целом, Poppy Playtime — это инди-хоррор от не самых известных разработчиков. Игра стала популярна благодаря неплохому сюжету, достаточно простому геймплею и ярким персонажам. Даже если вы не играли, наверняка видели ее героя Хаги-Ваги. Это игрушка синего цвета с неестественно длинными конечностями и немного пугающей зубастой улыбкой. Мне Poppy Playtime смутно напомнила Five Nights at Freddy's. Это игра, в которой главный герой является охранником в пиццерии. По ночам на него нападают аниматроники, от которых он должен спастись с помощью видеокамер и различных инструментов. Так вот, сценарист и композитор Poppy Playtime Закари Пресиадо также является актером озвучки анимационного сериала Fazbear and Friends с героями Five Nights at Freddy's. Hello. I was wondering where I could get your new Circus Baby merch. Так что неудивительно, что у игр есть много общего. Ну, и история про ожившие игрушки не нова. Обратимся к музыке. Первая композиция цикла саундтреков Poppy Playtime звучит очень традиционно. Впрочем, для наших ушей даже немного устаревше, отчего не менее красиво. Но не кажется ли вам эта музыка немного знакомой? Прослушайте следующий фрагмент. Многие геймеры сравнивали тему главного меню с песней Heartaches. Это дело рук композитора Элла Хоффмана и певца Джона Кленнера, а написана она была еще в 1931 году. У нее огромное количество версий, ее исполняли сотни раз, но пика популярности произведение достигло в 2010 году, когда вышел известный в мире альбом музыканта Caretaker «Everywhere at the End of Time». Он длится 6,5 часов и делится на 6 частей, иллюстрирующих стадии деменции. С каждой композицией звуки все больше путаются, мелодия становится неузнаваемой, непредсказуемой. Появляются дыры, шипение, приглушенная сирена, треск огня и ветер. А вариация на мелодию Heartaches здесь является открывающей и называется It's Just a Burning Memory. Это просто сгорающая память. Даже первая часть альбома довольно длинная, так что я перемотаю и покажу вам кусочек ближе к концу. А теперь главный вопрос, что это все нам дает. Так как у игры вышли только 2 части, однозначно судить сложно. Многие говорят, что It's Just a Burning Memory является как отправной точкой альбома, так и его итоговой целью. Согласно стадиям деменции, в конце, после абсолютного разрушения памяти, остается краткий миг перед смертью, растягиваемый мозгом до бесконечности. После долгой тишины звуки вновь складываются в мелодию. Цикл завершается. Так и здесь композиция It's Playtime может быть отправной точкой истории и ее концом, ведь она звучит в главном меню игры, встречает и провожает игрока. Также некоторые детали указывают на то, что Хаги-Ваги обладает разумом. Вероятнее всего, именно он сделал надписи на стенах, которые мы видим в сцене побега. Среди них фигурирует фраза «This isn't my body» — «Это не мое тело». И вот здесь мы можем предположить самое очевидное — Хаги-Ваги когда-то был человеком, но он не помнит свою прошлую жизнь. При этом даже сейчас монстр существует не только на инстинктах, ведь именно он дал главному герою ключ от одной из дверей фабрики. В этом случае отсылка на It's Just a Burning Memory заставляет нас задуматься о том, как Хаги-Ваги делал надписи на стенах в редкие минуты прояснения памяти, о том, кем он когда-то являлся.
По этим причинам мы не можем назвать Хаги-Ваги главным антагонистом игры, несмотря на всю его кровожадность. Кто знает, как повернется сюжет в следующих частях. На этом я прощаюсь. С вами была Полина Васичева. Встретимся в новом выпуске. Double play.